Всем привет! Тема нашего прогноза: что или кто стучится к вам в жизнь. Сконцентрируйтесь на себе, на своем внутреннем состоянии, на тех вопросах, которые вас интересуют и волнуют больше всего. Сконцентрируйте свое внимание на пламени свечи, отпустите все напряжение и позвольте новому войти в вашу жизнь. Что или кто стучится к вам в жизнь? Идут задержки. Сейчас у вас период ожидания или человека, или звонка, или, может быть, вы устраиваетесь на работу. Вот два временных периода: 2 дня, 2 недели, или это, не знаю, 2 число. До 2 числа нужно будет ожидать. Дальше смотрите, как быстро у вас пойдет развитие. Сейчас задержки и пауза, на которые вы не можете повлиять. Может быть, вы себя чувствуете сейчас в заложниках какой-то ситуации, или же в заложниках, то есть под влиянием человека. У нас свечка очень искрится. Тут мог произойти конфликт, впоследствии которого вы вот попали в такую зависимую ситуацию. Да? То есть, может быть, с кем-то испортили отношения, и пока что вам нужно ожидать. Нужно ждать. Также, смотрите, сердечко у нас прорисовалось. Мужская энергия, девочки, смотрите, какая в ближайшее время проявится мужчина. Вы его магнитите прям, да, очень тут сильная сексуальная привязка, вы прям как магнит для него. У вас по двойке, опять двоечка, 2 дня, 2 недели или 2 число. До 2 числа какие-то ожидания. Может быть, между вами сейчас километры расстояния, или же расстояние именно в эмоциональном плане, да, что вы взяли паузу, потому что вы на разных концах, на разных берегах. И никто не хочет переходить на соседний берег, да, то есть все остаются при своем решении. У вас тем временем, смотрите, еще один мужчина проявится, улыбается, вечно улыбается, и такие узкие глазки у него, с каким-то идет предложением, много говорит, какую-то вам, может, историю расскажет, какие-то новости. В общем, вы с ним будете проводить определенный отрезок времени, сдружитесь, может быть, это коллега ваш по работе или новый человек, новое знакомство может проиграться. Но человек очень, хоть и у него милое выражение лица всегда, он дружелюбный, но очень вспыльчивый. Смотрите, как свечка прям резко капает. Эмоциональный фон у вас сейчас будет страдать. Вы себя будете накручивать, да, сами, или, может быть, переживать из-за отношений, из-за работы. В общем, тут сердечко прорисовалось, да, это то, что вам дорого сейчас. Вы себя сами избиваете, сами больше накручиваете, чем на самом деле есть этой проблемы в ситуации. Глаза на мокром месте. Так, что тут свечка вам посоветует? Бабочка, смотрите, поменять. Может быть, поменять дислокацию, место, или вы сильно зациклились, ушли в эти эмоции. Поэтому вас может накрывать немножко. Так, что хорошего еще? Свечка, покажи нам, что хорошего войдет в вашу жизнь в ближайшее время. Вокруг вашего сердца очень много грязи. Смотрите, очень много слов, обсуждений. Кто-то перетирает вашу личную жизнь. Это близкий круг людей. Коллеги на работе, друзья или близкие родные. Личную жизнь тут может быть одиночество, да, потому что сердце у нас одиноко, или разрыв с человеком. То есть или вы долго находитесь в одиночестве, и все вокруг это говорят, или же все вокруг говорят о разрыве вашем.
Может быть, вы публичная личность, поэтому все обсуждают это. Или выставляете свою личную жизнь в интернете, поэтому тут неудивительно, что много разговоров. Также человек, смотрите, прорисовался с телефоном возле головы. Много разговоров сейчас у вас будет, или много звонков будете получать. Каждому нужно будет ответить. Может быть, вам будут звонить, чтобы спросить совета, или много людей будет возвращаться в вашу жизнь, потому что идет какой-то круговорот. Как, знаете, люди возвращаются к вам. Был период, когда все от вас не то что отворачивались, ну, дороги расходились, каждый занимался своей жизнью. А сейчас как будто бы поток к вам возвращается. Или это по работе. Может быть, у вас работа связана с переговорами по телефону, вы должны кому-то что-то ответить, дать совет. Пятое число у кого-то круглое обведено кружочком, значимое число, или в течение 5 дней, может быть, какое-то событие, праздник или поездка. Что-то вы отметили тут. Разборки. Ну, что-то свечка, знаете, она светленькая, но очень много страстей показано. Или выяснять будете отношения с кем-то, но тут конкретно люди что-то не поделили. Может быть, вам нужно будет разборонить кого-то, да, вы будете выступать как третейский суд, вам нужно все расставить на свои места. И вы будете оказываться вот в таких провокационных ситуациях везде, что вам просто нужно гасить сейчас ваше окружение, потому что очень все вспыльчивые. Не знаю, там какие-то, наверное, энергии сейчас в планетарном фоне что-то меняется, что так отражается на эмоциях человеческих. Тут может, кстати, раздел имущества еще идти. Или вопрос, не знаю, алиментов, бракоразводный процесс, да, когда нужно будет отстоять свои права, урвать свой кусок. Шаг, след прорисовался. По работе вам сейчас нужно сделать какой-то шаг, движение, хотя бы одно маленькое действие. Как знаете, поставить якорь, заякорить, чтобы дальше пошло, потому что вы долго тянули, долго затягивали, или не решались, сомневались, нужно или нет. Может, вы хотели пойти к начальнику, попросить о повышении заработной платы, или же о сокращении или увеличении времени рабочего, или попросить какие-то бонусы для себя, боялись. Вот это самое время сейчас настраивайтесь, просите. Много перемен в ближайшее время идет у людей, которые связаны с вами, да, что-то будет меняться. Много людей сейчас как поразбегаются. Или это могут быть знакомства, новые знакомства, но, например, вы завели новое знакомство по работе, да, закончился у вас совместный проект, ваши дороги разошлись, какие-то краткосрочные у вас отношения идут, партнерские. Что за спиной? Женщина, силуэт женщины с прошлого. Это может быть ваша подруга или сестра, какая-то близкая женщина, которая много думает о вас. И знаете, между вами расстояние. Вот она отвернулась от вас, показывает свой характер, но как-то хочет с вами связаться. Какой-то космонавт прорисовался.
человек, который мыслями где-то летает, знаете, не от мира сего. У него какие-то фантазии, какие-то интересные слова, может быть, работа такая интересная, творческая. Тоже в ближайшее время проявится. Или космонавт, да, может быть, это какое-то путешествие совместное было показано с человеком. Может быть, он опять вас позовет вместе куда-то поехать, как в прошлом было. Также обратите внимание на бывшего партнера. Тут прорисовалось отношения, которые остались в прошлом. Или это роман, который у вас был, но человек тут или потерял ваши контакты, не может с вами связаться, или же, не знаю, что-то вы для него недоступны. Но у него очень много радости, эмоций, тут прям дельфин. Какие-то незабываемые чувства от вас остались. Или, может быть, он хотел бы прояснить свои чувства, объясниться вам, признаться в любви еще раз, если он этого не сделал. Но кого-то вы тут или заблокировали, или отрезали, да, потому что какая-то пропасть между вами, но человек делает очень много попыток, чтобы с вами сконнектиться, соединиться. И крест прям смотрите, да. То есть, что вы, может быть, на этих отношениях поставили крест, но человеку еще хочется получить второй шанс. Вот кто видит, вот тут вот дельфинчик такой красивый с глазиком прорисовался. Ну что ж, благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах. Пока-пока.